Привет, Бекки. Привет, красавчик. Привет. Мама зовет его красавчиком, и я буду звать красавчиком. Это правда? Да, вы должны быть муж Роксаны. Я Кайл. Напомни, откуда ты знаешь мою жену, крысявчик? Утром я заставил ее попотеть. Да что ты, я тоже утром заставил ее попотеть, и не слабо. Привет. Привет. Так неловко. Мой муж здесь. А почему это неловко? Почему? Я тебе сейчас подскажу. У тебя ушиб мозга? Что у тебя с моей женой? Мне пора. А почему бы нам всем не разойтись по делам? Я не вижу смысла продолжать эти беседы. Адьос. Пока. До вечера. Ленни, я принесу хубу-бубу. Что? Детка? Что Пенни написала в записке? Написала майонез, паста. На другой стороне. Жди меня у твоего почтового ящика в 11. Зачем мне ждать ее у почтового ящика в 11? Есть идея, что это сейчас было? Ни одной.